все осветляет по-новому. В чартах рейсов стоит направляется мы ведь тоже хотели на солнце взлететь прямо так из нашей постели. Я держал твою руку, когда ты сказала, что это еще один фильм про разлуку. Я хочу остановить игру. Это кино я уже смотрел. Эти все заканчивай съем, а он смеется в объективном лице. Еще последние титры. Ты уехала к морю, а я в холодные горы. Обнялись на прощание и стукнули сумки.